Внимание! Приготовиться к съемке эпизода общежития. Мотор! Эпизод общежития, дубль один. Кукловоды, начали! Где сапоги? Опять сапоги сперли. Да вот они. Это в них Присыпкин к своей верблюдихе на свидание топал. И сорт-то после него стал какой-то благородный, деликатный. Раньше что, бутыль из-под пива, да хвост в облы. Брось трепаться. Парень галстук купил, так его уже Макдональдом ругаете. Макдональд и есть. Не в галстуке дело, а в том, что не галстук к нему, а он к галстуку привязан. Ребята, грандиозный эксперимент. Помогите. С прогульщиками злейшими борюсь приемами новейшими. Шипкин расчет сегодня брал. Женится на девице парикмахеровой дочки. Когти ему теперь стричь будет. Мадмуазель Эльзевира Ренессанс. Устроился? Ага. Завитки берут. А ты шо из себя Карла Липкнехта корчишь? Тебя из окна цветочки помани. Тоже, небось, припустишься. Герой. Теперь не 19-й год. Людям для себя жить хочется. Внимание! Через минуту Присыпкин должен с треском проснуться. Товарищ Скрипкин, не обращайте внимания на эти грубые шутки. Они вам нарождающийся тонкий вкус испортят. Это кто же такой? Это его учитель по волосатой части. Он теперь молодежь обучает. Кого стихам, кого танцам, а кого так, деньги занимать. Талант у вас, товарищ Скрипкин. Вам в условиях буржуазного окружения и построения социализма в одной стране вам развернуться негде. Вам мировая революция нужна, вам выход в Европу требуется. Вам только мировую буржуазию сломить, и вы Мулен Ружи и пантеоны красотой телодвижений восхищать будете. Ответственнейший шаг в жизни. Первое танго. После бракосочетания на всю жизнь должно впечатление оставить. Ну-с, пройдитесь с воображаемой дамой. Вот-вот, тихим шагом, как будто в лунную ночь, в мечтах и в меланхолии, из пивной возвращаетесь. О, как ты чудна, мое танго, с людьми трудно, с тобой легко. Да не шевелите вы нижним бюстом, вы же не вагонетку, а мадемуазель ведете? Это я так, на ходу почесался. Олег Баян, он знает женщин без сомнения. Олег Баян, он вам советует, любя, целуйте нас. Но только после обручения. А если до, тогда пеняйте на себя. Ваня, как же так? Значит, все. Наша любовь ликвидирована. Мы разошлись, как в море корабли. Ванька! Как тебе не стыдно?
Брось эту бузу! Чего это тебя так расчучелило? Ваня, как же так? Ведь жить хотели, работать хотели. Не мешайте свободному гражданскому чувству, а то я милицию позову. Не грустите ее, Сергеевна. Зоя любила неумело и также неумело пыталась покончить с собой. Поэтому во второй половине фильма вы снова встретитесь со своей героиней. А вы зарубите себе на носу. Не надевайте двух галстуков одновременно, особенно разноцветных. И запомните, крахмальную рубашку не носят на выпуск, тем более на свадьбе. Съезжались к ЗАГСу трамваи, там красная свадьба была. Жених был во всей прозадежде, из блузы торчал профбилет. Эх, гости солидные, видные, видные! А теща вальяжная, важная, важная! Невеста румяная, пьяная, пьяная! Но вовсе не от вина. Начнем, скрипочка. Обождать. Я желаю жениться в организованном порядке и в присутствии почетных гостей, и особенно в присутствии секретаря завкома, уважаемого товарища Васальченко! Во! Уважаемые новобрачные, простите за опоздание, но я уполномочен передать вам брачные пожелания товарища Васальченко. Завтра хоть в церковь, а сегодня пардень. И хошь не хошь, а в ячейку все равно пойти надо. Объявляю свадьбу открытой. Товарищи Мусью, кушайте, пожалуйста. Где вы теперь найдете таких свиней? Я купила этот окорок 3 года назад. На случай войны, но войны еще нет. А ветчина уже портится. Кушайте, пожалуйста.
Уважаемые граждане, красота – это двигатель прогресса. Что бы я был в качестве простого трудящегося? Бочкин и больше ничего. Что я мог в качестве Бочкина? Мычать и больше ничего. А в качестве Баяна сколько угодно. Я рад, я счастлив, мы счастливы все. Мой друг Пьер Скрипкин, наш товарищ, наш мусье. На данный момент полного борьбы пути утратил только профбилет, но сколько сумел найти. Когда мы стонали под игом вместе с трудящимся классом, вместе с товарищем Фридрихом Энгельсом, как и с товарищем Марксом, разве могли мы мечтательно предположить или хотя бы предположительно мечтать, что труд самоотверженный и капитал поверженный в прелестном браке будем сочетать? Олег Баян, повсюду знают о Баяне. Олег Баян, ему реклама не нужна. Олег Баян, какой талант и обаяние! Налей ему бокал шампанского вина. Олег Баян от счастья пьян. Красота — это мать. Мать! Кто сказал? Мать! Прошу не выражаться при новобрачных. Романс. Тоска Макарова по Вере Холодной. Когда срываются цветы, когда забываются мечты, скажи одно лишь слово, и будешь в этом сердце снова только ты. Ла-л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 а